Всем привет, с вами Нёв Элитас и Вас Это, я снимаю видео по игру Майнкрафт на карте Э, а мне алмазную броню Сейчас, подожди, мы в общем начали играть на карте под названием World in Yard как, Что в переводе с английского означает миру в Это очень классная карта. Я знаю и, эту карту. Так как я уже знаю что-то про эту карту, я сразу же поднялся наверх. И там я сундуки еще. есть. алмазные Честно говорю, без никакого геймода. Реально, там Слушайте, фарта. еще простите за то, что у него что-то со скайпом. У него да. звук как у... Он говорит, как будто он робот какой-то за это, я не очень хочу, чтобы но как пришло. Слушай, а может быть это я с клоунфишем просто хорошо? Что... что? А, точно я... фиш выключи. Сейчас я попробую. В... Выйди из клоунфиш просто. А вот так я а, нормально говорю? Нет, тоже то, то, так же возьми, просто выключи клоунфиш, выключи. Я его выключу, значит это не клоунфиш, а это ты сверху сделал. А? Какую? Вот эту. Вот эту? Да, ты Нет, делаешь. это не я. Я сделал сверху, чтобы зайти в него. Без ТПшек будем. ТПхаться не будем. Геймод не будет. Геймода не будет, а ТПхаться будем. Нет, ТПхаться тоже. Без ну, щитов вас... всяких. ТП это тоже щит. И, видишь корову там? Я пошел к коровой. Я накопал себе в лифте Я с тобой. У меня немного подлагивает, но на видео это не будет, видно. Нигел, работать. Опа, скилл летон тебя подбьт. Вон смотри. В зеле золотой броне. Вот да, есть, так. Фак. А, а еще да. надо здесь сигать не на мирном. Либо на мирном, не помню. Отойди, отойди, пожалуйста. Я у знаю. меня своя земля есть. Отойди. А, -а, а! Идиот! А у тебя все сохраняется? Я знаю... Нет, не сохраняется. Нет? Не -а. Давай я сохраню. Все, Почему-то все делают, чтобы вещи сохранялись. Не-не-не, давай, это будет нечестно. А все делают? Мало ли, что все делают. КМУЛАКЭП. И хардкорно, это будет нечестно. Кэп. Поэтому... Я не... Поэтому слышишь, когда будем... Э... Ну зачем ты это сделал? Затем. Я хочу по хардкору <звук> <звук> тебя там Блин, а как? А, -а, черт! Как вы будете хорошие? Помоги! Я все время из мила падаю. как мы будем расставлять коров? Не знаю. Корова, ты кто? Короче, где я? Где я? А, счет его бутылка, выпустите меня. Эй, да, без щитов. Не офигел. Он с щитами играет, вы сами видели. Он творческий режим включил. У меня один больше щитов, я все. Выходи быстрее. Ты творческий режим включал? Это щиты. Ну, блин, ладно. Здесь погнали туда. нам надо куда. -то. Где мои алмазные смотки? А ну давай, гони сюда. Гони мои алмазные смотки. где мои? Где алмазных смоток, А это еда на двоих. Пойдем дом строить. Ты меня сейчас убьешь. Нет, я ломаю. Пойдем дом строить. Я пойду туда поднимусь. отойди. Дум, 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 дум. А -а -а. Ном, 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 ном. У меня земля закончилась. Да. <связывая> Уи, <Вы> ты. <связывая> У, -у, У, привет. О, какашки. Сверху какашки попадали.

мои вещи. Там еще твоя это лежит. Твоя тяпочка. Тяпочка? Как мой друг сказал, тяпка. Ты что сделал? Это не я. У меня полный инвентарь. А! Это ты что сделал? У меня тоже полный инвентарь. Что за фигня? Я их выкидываю? А? О. Что за фигня? Я их выкидываю, а они все равно у меня остаются. Убей меня. Я да. Смотри, где я? Я упал, подскользнулся на меще. Сейчас смотри. А, не могу снять. Прикол? Я беру, выкидываю мотыги, а они у меня заново появляются. А, все, отлогнула. Попробуй мотыги выкинуть. У меня выкидываются метель. Они у меня а От... тебя сначала умри, тогда у тебя это, тогда ты сможешь их выкинуть. Ты меня убил, и я смог выкинуть их. А ты меня убей тогда? Иди сюда. Той я вещи в Ты пофиг, что положил. Вещи все равно сохраняются. Ну, на всей карте разбросаны мотыги, пофиг что на всей. Тут что ты сделал сохранение, давай. У меня вещи сохранили сохранились. У -у -у -у. Все, Вс, детей вы можешь выкидывать. Выкидываются мотыги. По поводу. Ну, выкидываются. Да. Вот ты меня убил и у меня отладнуло. Это просто лаги. А Как? Покажу. А этот такой мод есть. Он работает без этого. Но у меня похоже не получится. Не, нет. А как? Как летать без гей мода? Скажи. Это ты на деревянной, да, ой, на каменной фигне, да? Какой каменный? Ой, не на каменной, а на дорожке рядом с коробой. Да. Да, ты? Да. Что, что ты а как ты летаешь, скажи? Теперь. А? Как летать? Никак. Как без геймода летать, скажи? Да блин. Ты. А? все, так и ты сказал, что можно. Стоп, настойки. Пакет. Я текстул Я текстул включу. Он на 64, на 64. У меня подзависло, потому что все когда я включаю тексту паки, у меня здесь зависает. Все, я текстовые я включил. У тебя есть текстовый пак на 64 на 64? Нет. нет. А, ладно. Я, я включил текстовый пак. И мне его. А? И мне текстовый пак. Нет. Опять эти долбаные мотыги. А? Опять я мотыги подобрал таким А как ты летаешь? Я не скажу. Ну, скажи. Ага, ты творческий режим включил, у меня всякие написано. Нет. Да, там... Лидай. А? Попробуй ударить. Э, как ты летаешь? Щит. А, есть, так... есть такой щит, чтобы летать в любой игре. Нет. Не в любое в игре Майнкрафт летать. Я знаю этот чит. У меня такой уже был. Это, палю, это называется модус. А, я знаю, я его устанавливаю уже. Круто, я только сейчас чуть это не... Я полек отключил, и чуть не это, не то. Это щит мод. Я его знаю. Скинь, скинь, мне его. Я не помню, на каком сайте я его устанавливал. Кинь да. мне его, я не помню, на каком сайте устанавливаю. Слышь, у тебя есть косточка? Косточка, да. А тебе волки нужны? Да, дай косточку. А то у нас выживание и не выживание. Дай косточку. Какое выживание? Дай косточку. Дай текстурпак. А ты сначала дай косточку. И после, и после видео я тебе дам текстурпак. Нет, меня сразу. Ну как я тебе скину так? Я не помню в какой папке. Дай косточку! У меня килки нету, чай. Да. Килки нету, дай косточку, дам килку. Я а? У меня здесь пожелания, я хочу другое, да, переказать. Да. По моему подключениям. Да. О, полю, полю, полю! Я спалю твой этот. IP адрес. Но все равно они никак не смогут подключиться. Я твой, а я твой IP адрес спалил в хамаче, но все равно они никак не смогут подключиться. А мне никто не сможет подключиться? Да, потому что им нужен х нас хамачик. Угу. все равно меня почти никто не смотрит. У меня тут какие-то там пацаны смотрят некоторые. Ой. Ой. Но они не подписываются почему-то и не ставят лайки. Так что поставьте лайк, а что к вам придет Феобын, либо ночь, и убьет вас. Ночью. Ночью пойдет ночь. А днем пойдет его и вас убьет. Так, короче, я удаляю. Это Давай, скинь, давай, уже IP облевит. Подожди, я установлю. А скинь мне еще вон тот мод. Он без мод лоудал. и без меня никак фол идет. Скинь мне этот. Он тот щит мод. Подожди. Я не помню. А? а? удалил, я тебе не могу его скинуть. А как ты летаешь? Через мод, но я его удалил. Только что? Если я его перестану, то тогда у меня его не будет. Что? Если я тебе его отдам, то у меня его уже не будет этого читать. А, ты, а скинь ссылку с какого-то сайта скачал. Подожди, скачать. А? Нет. Ссылки для, мои, ссылки для Потом скинешь мне ссылку на скачку этого щит мода. Окей. Okay. Я не помню, с какого сайта я его закачивал. Там можно еще делать, чтобы был, была бесконечная ночь. Но это не правда, это просто иллюзия. И чтобы был бесконечный день, это тоже иллюзия. А? Визуал? Что за визуал? Ну, визуал. Я не знаю, что ты говоришь. Визуально? Я не знаю, что это такое. Кстати, тут ачивки есть. Я знаю, на всех картах есть ачивки. Там создать этот, генератор булыжника. Давай, опять, а, селуй. Ты все еще устанавливаешь. Алло, подожди, я устанавливаю карту. Угу. А ты знаешь игру и смотрю? А, как? И Google Нет. А, тогда ладно. А у меня есть. Круто. А у меня есть программа такая? Нет. Ну, ты установил? Нет, еще она скачивается. Эм, а. У нас съемка уже идет 16 минут. А сколько мы разговариваем? Разговариваем мы 22... Разговариваем мы 22 минуты, а съемка идет меньше минут, 16. Потому что я съемку тогда включал, а звонил тебе тогда. Ну все. Что это было? Давай ссылки каное какие-нибудь. Кого? Моды. Не. Чего? Скинь мне ссылку на вон тот читмод, который... Я знаю где. А откуда ты закачивал? Мне друг в скайпе скинул. Ну, скопируй... Возьми, скопируй вон ту папку, которую тебе друг скинул. Ты А? Я из друзей удалил. Ты как будто шутишь. Зачем ты его с друзей удалил? Слушай, а давай играть. Слушай, а у тебя есть какие-нибудь сборки? Сборки, да. Какие? Только, только если ты какую-то сборку установишь, то она у тебя просто не установится. Помнишь, как тогда? помнишь, как тогда ты устанавливал сболку, и у тебя она не пошла? Вот тут, да, Майнкрафт 1.7.2 у меня нету. Подожди, сейчас я посмотрю. Какой есть? У меня есть Майнкрафт 1.7.4 и, а и 1.5.2. Ой, все для Майнкрафт. У меня два клиента. Не помню, какие уже. Так. А, не два, а три. О, давай поиграем на клиенте. Он, если ты этот клиент установишь, у тебя будет версия, не помню какая, Будет версия, там только один аддон, один мод установлен. Знаешь, на что? На что? Ты можешь выбрать мага, либо... Как там его? Мешника? Не помню, что там еще есть. А? Маг, Мешник, еще не помню, что. А? Только здесь, похоже, на этой версии нельзя по сетевой игре, наверное, подключаться, я не помню. не получилось скинуть. Что он написал? Свой во времени какой-то там файл. Сейчас попробую сейчас скинуть. Скинуть. Су, свой во времени отправки файлов в данных моменте используя другие приложения, а также папки отправлять невозможно. Я, я знаю, как можно по-другому отправить. Сейчас. Так. Отправить фа файл. Отправка файлов. Сейчас тебе попробую скинуть вот так. Отправка файлов. Рабочий стол. И захожу в папку. Где у меня этот файл находится? Угу. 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 Убиваю вот этот файл. Так. И как... Как скинуть так? Открыть. Не понимаю. Вот я хочу вот этот файл выбрать. Хочу этот файл выбрать и здесь только вот показать поведущие версии. Показать поведущие версии. Нету. почему-то он не хочет скидывать эти файлы для отправки. Вот это нет данных для а не получается. Я понял, что у тебя не получается. Вот. По идее получилось. Вс, вот я тебе скинул. Чисты назвать файлов? Да. Ой, там некоторых папка. Там некоторых папках нету. Знаешь, какие у меня папки нету?